Сразу при входе устанавливаете карточку. С левой стороны санузел. Душевая кабинка. Набор полотенец для двоих. Есть зеркало и фен. В номере есть большая двухспальная кровать. Также дополнительное кресло, которое раскладывается. Тумбочка 1, тумбочка 2. У тумбочек есть розетки. Большой красивый шкаф. Заглянем, что внутри. Сейф. Дополнительный набор постельного белья. Два стула и удобный комод. Зеркало. В номере также есть чайник и набор посуды. Также номер оборудован мини-холодильником. Плетеные стульчики и столик. С номера открывается потрясающий вид.